Это явление называется солнечный чихательный рефлекс. Когда яркий свет попадает в глаза, мозг отправляет сигнал в нос, чтобы тот очистился от возможных частиц. Но при ярком свете этот сигнал слишком сильный, и мы чихаем. Интересно, что этот рефлекс передается по наследству. Если у тебя есть родственники, которые чихают на солнце, у тебя 50% шанс унаследовать его. Но самое удивительное, это работает только с солнечным светом, не с искусственным освещением. Ты чихаешь на солнце. Подпишись на канал и напиши в комментариях,